Всем привет! Я художник Андрей Клишин решил начать свой небольшой видеовлог, чтобы рассказать вам э, не так о своих картинах, не так о своем искусстве, не так о своем отношении к творчеству там или не знаю к образо-творчеству э, искусству как о какой-то странной связи, как о мистике, которая окружает вот это искусство. Чтобы правильно все рассказать, и вы правильно поняли, скажу один небольшой факт, что я когда-то, а точнее 20 лет тому назад, написал родословную книгу. Вот она, эта родословная книга. Здесь я описал то, что известно сейчас. я не стал рыться в архивах, я не стал отыскивать какие-то странные факты. Я просто взял как бы интервью у всех живущих тогда родственников. Они рассказали о своей жизни, о своих приключениях, о том что с ними случалось, как прошла их жизнь. я все это зафиксировал. Кроме этого, я построил родословное древо, в виде радиограммы. Вот это примерно покажу, что это такое. Ну, то есть это разословное древо в радиальной системе координат. И когда я все это закончил, мне открылись очень интересные мистические вещи, о которых я буду рассказывать в своих блогах, проводить параллели и находить очень интересные Связи между тем, что было и тем, что сейчас, и скорее всего между тем, что сейчас и тем, что будет в будущем. Сегодня я расскажу о своей первой картине. Я начал рисовать в возрасте 61 года, когда закончилась моя карьера финансиста, предпринимателя и так далее. В принципе, я всегда был художником во всех моих... О приключениях, о всех моих значит, должностях, которые я когда-то занимал, в сферах деятельности. Я всегда находил что-то новое, что-то интересное, что какие-то новые подходы к своему делу. Вот. Рисовать я рисовал всегда. Я любил рисовать. Но мне никогда было этим заниматься, потому что жизнь дава ставила другие задачи. И вот когда в 2014 году рухнули все наши планы, все, что мы строили в Горловке, и мы переехали в Киев. Где, к 2019 году как бы окончательно стало понятно, что возврата к старому уже не будет. И я начал рисовать. Как начал рисовать? Мне подарили мольберг, мне подарили краски. Я просто сел и начал рисовать. Вот это первая картина. Я ее нарисовал как бы из головы, из того, что мне Привиделось. Вот просто взял краску, начал размешивать и начал рисовать. Я не знаю, как к этому относиться. Видимо, э те образы, которые мне приходят и появляются на холстах, не все сразу понятны и не все сразу как бы чем-то объясняются. Я назвал это вход в другую вселенную. Ну, мне так показалось. Мне так показалось, что это как бы переход в новую жизнь, переход в новую э, какую-то творческую эстезию. И вот так оно и получилось. Так что прошу любить и жаловать. Моя первая картина, нарисованная мной спонтанно в 2019 году. На сегодня пока все. Дальше буду рассказывать о своих, о своих картинах, о том, как я рисую, о том, что я при этом чувствую, о том, что я вижу, что у меня проявляется, о том, что эти картины сами говорят мне. Если кому-то интересно, пожалуйста, смотрите дальше.